металлоискатель Ground EFX модель MX100. Пленочка на экране у нас. Вот. Тоже очень прочная штанга. На защелках, на двух. Одна защелка у нас тут, другая тут. Очень интересная конструкция катушки катушка у нас 10 дюймовая с оригинальным креплением вот защита на катушке сразу же стоит докупать не нужно так поворачивающийся дисплей так же как и в модели 200 -й. подлокотник тоже регулируемый. Подходит сюда с e подлокотник, кстати. У нас тут также есть разъем под аккумуляторы или под батарейки взаимозаменяемый с e Защелочка тоже закрывается. Вот большой ЖК-дисплей что в нем есть ну во первых есть подсветочка включаем аппарат сразу светится во вторых попробуем сделать сразу баланс грунта для этого нажмем кнопку enter и вот у нас пошел отстраиваться баланс грунта граб окей вот в этом детекторе также есть у нас дискриминация настроечки переключения между отсечением выбором дискриминации программа все металлы сам тест на грунт смотрите на нашем канале в других разделах